Шановные кияне пенсионеры, маю на году поделитесь с вами ярким досвидом выкорыстания картки киянина. С незразумилых причин с моей картки киянина была скасована пильга за проезд в, громадскому громадском транспорте и начались негоразды. Я вейсковый пенсионер, Ветеран військової служби з 1989 року, ветеран праці з 2012 року, використовував картку за призначенням в громадському транспорті і в кінці 2023 року на мой телефон почали надходити смс-повідомлення за заборгованість по картці, в размерах порядка 150 гривен. При свертании ваща банк мне порадили э, погасить заборгованность и только потом, потом э, звернуться до ГИОС для э, перепрошивки карты Киянина. Одночасно земною проблемы с картой Киянина выникли у дружины ветерана працы и товарища ветерана висковой службы. Дружина за разъяснением звернулась за телефоном до службы социального записи и за трижды ее проблема была вырешена. Мне пришлось трижды звертаться в службу социального с Спочатку для установленной причины, потом для надання посвящения ветеранам військової службы, потом с проханием перевыпустить картку Киянина. При свернении до начальника відділу по транспортным пильгам зясловалось, что на моей карте Киянина службой социального захисту была задіяна пильга ветеран праці, наданная мне в 2012 году. Яку скасував закон э, України в 2018 році? Одночасно службою соціальною захисту пільга за комунальні послуги надавалась мені постійно, починаючи э, з 1989 року за пільгою ветеран військової служби? Це скасування пільги. без информирования меня привело до выникновения заборгованности при использовании картки, картки у громадского транспорта. За каждую валидацию у громадского транспорта на картку начислялась так называемая комиссия в размере от 3 до 8 гривен. Эти обставины мне удалось исчисовать только в конце листопада 2023 года комиссия запаргованность, договорность списывалась э, в финансовых терминах, а реально стягивалась без моего информования та сгоды с пенсийного рахунку каждого месяца. Зазвичай э, я пополнил картку киянина на невеликую сумму порядка 50-100 гривен для купивли хлеба для задения дней картки и не сразу сбагнул, почему они швидко заканчиваются або сникают зовсім. 16 жовтня 23 року я поклав на картку 50 гривен. 17 жовтня при спробе э, придбання хлеба мне была нарахована 4 раза комиссия за по 8 гривен в связи с тем, что на моей на момент звернения на моей карте не было кошки, потому что эти кошты договорно были списаны с моего рахунку, а комиссия нараховывалась при отсутности коштев за каждое звернение по 8 гривен. Все больше непоразумения паску на мой погляд приховано в документе загальные тарифы на додатковые послуги. Раздел 8. Инши послуги за картковым рахунком. Пункт 8.1. Обслуговывание неактивного карткового рахунку. Неактивным уважается картковый рахунок, по якому протягом 12 месяцев и больше не было жодного зарахування або списання, згідно з яким с картки стягивается борг без уведомления, опять-таки, пенсионера в сумме 100 гривен. А сейчас банк не сдействует ознайомление користовачев с местным договором договору Шахрайский намеренно вносит под роспись відповідний пункт в заяву приєднання об ознайомленні для уникнення в майбутньому відповідальності. Прохання об ознайомленні не задовольняется с посыланием шукайте на интернет сторонці банка цей документ. В 8... 2025 року при оформлении новой картки банковской я наполягал на ознайомлении мне с, с известным, договором. Паперовый прибирник на момент зверния был отсутний. И вот только распечатка тревала 20 хвилин. И наличивала 230 старинок для усоветования смысла этого документа. Даже фахивцу потребны часы. Пенсионеру это не взволнование. Получив мой горький досвід використання карты Киянина, звертаюсь до відповідних служб и установ, которые затеины, обеспечены функционирования картки. Что до нагальной потребы разработки додатку памятки для обязанности, обязанного информирования пользователей, пенсионеров с местом и правилами использования карткой киянина. По-друге, у громадского транспорта надается хипная информация стосовно на карте Киянина, когда яко вводит в Аману Свачье, пильга устанавливается не на карте Киянина, а в авидных системах автоматизованных системах по направлениям для установления подтверждения пильги нужно обратиться в первую очередь до службы социального защиты, э, э, которая дает вказівки ГИОЦ на ее установление. Позащадное функционирование картки киянина породжує службу служба социального защиты, або ГИОЦ, э, яка без уведомлений користувачів Скасовывая пильги, чисто с того мая Ощадбанк, банк, а користували не все э, грошевые втраты. Для засувания всех этих обставин мне потребовалось э, рик самостійных пошуков. Вот самое. Э, однако я до досі не знаю, когда была скасована пильга из-за яких обставин.